у вас есть что-то, что вы бы хотели начать, но никак не можете. Вы все время откладываете, утопаете в поисках дополнительной мотивации. Я знаю людей, которые не могут приступить к желанному делу годами, просматривая бесконечное количество YouTube-роликов, читая бесконечное количество литературы, но так и не делая первого шага. Дело в том, что мотивация – это как костер, он в любом случае погаснет. А вот дисциплина – это солнце, которое будет светить всегда. Если вам откликается, обязательно смотри полное видео. 10 шагов, как выйти в зону сверхуспеха и перестать, наконец-таки, прокрастинировать, а начать действовать.